Вообще картина такой несколько сложный процесс, и я его иногда делю на несколько составляющих, на несколько этапов. Первый вопрос, для чего картина? Не секрет, да, что каждый художник, который пишет картину, он преследует какую-то цель. Это может быть заказ, и тогда это сотрудничество между заказчиком и художником. И здесь уже идет такое выполнение прихоти и желания заказчика художником и художник находится в некой степени зажатости в некоторых рамках пожеланий заказчика. Есть другая форма написания картины, когда художник ставит себе цель, и преследуя эту цель, он начинает развивать схему сюжета, композицию, цветовое решение. Ну и вот в этом втором случае, когда художник свободен в своем выборе, очень часто бывает, когда мы решаем чисто технические вопросы для себя. То есть, желаю ли я работать вот в такой манере, таким цветом, такую композиционную схему построить, именно ту, которую мне интересно, не ту, что интересует заказчика или, допустим, не ту, которая будет, на мой взгляд, эффектна, допустим, в определенной среде, да, а именно ту композиционную схему, которая дает мне возможность, как художнику, развиться, показать нечто такое, чего до сих пор еще не было. Вот это, на мой взгляд, вот это более интересная форма работы есть еще разные скажем причины написания картин да вот допустим картина когда ты себя плохо чувствуешь я когда-то об этом говорила картины эмоциональный мусор да те картины которые никуда не выставляются никому не продаются просто хранятся за шкафом просто для того чтобы получить некое эмоциональное равновесие